такая красота у нас получилась. Сделали такие перемычки. Теперь грядки не пузатятся. Но по-хорошему надо было их строгануть и обработать, чтобы на дольше хватило. Ну, я думаю, года 2-3 продержится, а там, если что, переделаем. Любим всякие переделки, доделки, недоделки. Всем спасибо. Волосик на связи. Удачи. Успехов в труде. До встречи.